Так, ну что, ребята, вот разобрал я материнку сейчас, где буду прививаться. Взял оттуда рамку одну. Сейчас пойду привьюсь и обратно поставлю. Но пока поставлю, чтобы время не терять, джентерский сорт. Вот он. Сейчас мы его сполоснем жидкостью. Вот я уже матку нашел, его посадил в клетку. Я думаю, часок с ней ничего не случится, чтобы потом не будоражить гнездо, не искать. Мы ее туда сразу посадим. Тут на рамке ее положу. Вот. Берем вот так вот и никак, потому что она забилась у меня, эта форсунка. Мы сейчас польем ее, и все. Вот. Вот так вот возьмем сейчас аккуратненько. Ну и хорош. Все. Все, ставим, закрываем. Вот пока что. Все, пускай стоит, а потом сейчас будем матку туда пересаживать через часочек. Так, ну что, понеслась дальше. Час прошел, даже 2. Вот сейчас мы все это хозяйство заглубим по-шустренькому. Все. Они здесь все почистили. Все хорошо. Сейчас матку закидываем. Вот. Как они любят, сидят на ней. Про что я говорил, боюсь брать маток, чтобы не задавить их. Все гуд. Матка на базе. Экспериментируем дальше. Закрываем плотно крышечку. Ну все, я думаю, никуда она не денется. Вот. Получится сделать, навелось чуть-чуть. Вот, матка ползает, все. Вот, левошечка. Сейчас то пчела, вон они ее же там гладит, все делает. Вон. В общем, сейчас мы ее внедряем обратно. Ну, собственно, все. Вот реактор ловушка роман. Ну что, вот такие дела. Все сделали. Теперь получается 23 числа, сегодня 20-23 числа будем смотреть, что там и как. Либо переносить их на прививочную рамку. Я надеюсь, что прививочную рамку 23 числа я все-таки сделаю. Вот. Но как сами видите, я без дымаря вообще не разжигаю. Разжигаю только когда согнать нужно пчелу там с рамок, либо еще что-то. Вот. Даже при отборе меда. Вот мне там вот тут пчелоудалители стоят у меня. Вот. Это я уже поснимал сейчас по 3 магазина. Вот. И здесь вот 3 магазина было. Это уже 4-й. Вот сейчас сверху 4-й, а вот здесь 5-й. Вот. Ну вот это вот шестирамочник. Тут был 3 магазина, 2 я снял. Вот. Ну и короче туда и за домом там еще. Вот. В общем, как бы
Небольшое количество ульев мне абсолютно устраивает. За медом я не гонюсь, потому что я не люблю его очень качать. Реализовывать его некуда. Вот, тут лишние волокиты и толку от него никакого. Надо тоннами гнать. Поэтому это... Ладно, в общем, я отошел от темы. В общем, все, первая часть заканчивается. 23 числа будем дальше смотреть, что к чему. Ну, а потом подытожим, все-таки работает джендерский сорт или нет. Последнюю прививочку мы делаем в этом году. И тогда до следующего года. Все, ладно, ждем продолжения.